на тему стратегии роста компании 80 до 80 лет, и сразу вопрос. мы а формальная стратегия, добивалась... Я думаю, что у нас Саша и приблизительно одинаковая стратегия. Мы стараемся быть выгодными в маленьком объеме, чтобы быть ультравыгодными в большом объеме. Правильно? Так. Да. Ну, взагалі я був дуже здивований, коли ми помістили цей проєкт, тому що в мене якраз таки від п'яти, от в мене п'ять зараз. Тому, в принципі, мені теж цікаво знатися. Але в принципі є думки, тому я думаю, теж можна їх розшарити. У нас в компанії 60 чоловік, ми вже 5 лет. В принципі, стратегія, скажімо так, міняється із года в год. В принципе, рост обусловлен какими-то и внешними факторами, да, это может быть, и случайными иногда, и каким-то нашим, нашим видением, нашим желанием чего-то достичь. <эн Raphael> ну, скажем так, когда год проходит, и мы смотрим, опа, мы выросли в два раза. О, молодцы, значит, мы, наверное, мы хотели себе поставить такую цель. Нет, на самом деле, четкой цели по количеству людей мы не ставим. Ну, вернее, мы пытались это делать, но это бессмысленно, потому что рост количественный, он не сама цель. Добрый день, я представлюсь. Меня зовут Сергей Кондратюк, я из Хаматовска, Донецкой области, не очень большого города, представляю компанию, рассчитывающую порядка 100 человек. Поговорил вопрос задано, когда мы начинали, начинали мы где-то в 1999-2000 году, начинали мы в пятером. Да, и тогда я своим сказал, ребят, да, ну надо вырасти до 100 человек. Да, есть, вы спрашивали, были ли такие цели, да, такие цели были. Когда мы, в конечном итоге, такие вырастили до 100 человек, казалось, что это было нормальное движение, то есть это не было вот сейчас мы еще 10 надо обязательно вырасти еще 10. Это ну, было нормальное, нормальное, развитие, которое на сегодня мы имеем какие-то показатели. Безусловно, это органичное должно быть движение, потому что иначе это просто превращается в ну, перца. Ну, это не нужно. Это должно быть органическое, должно достигаться тем, что это необходимость. То есть рост есть Необхідність обезпечення заказчика моїх таких а не набрали 100 человек, а тепер будемо искати Ну, Насправді, моя думка в тому, що дуже погано для компанії, якщо вона виросте за певний невеличкий проміжок часу з 5 чоловік до 100, або чи до восьми стандартних в рамках тема. Чому це погано? Тому що, як я вже говорив, люди вони, ну, менеджери не стають менеджерами от, за один момент. І коли ти вмієш менеджити команду з п'яти чоловік, це, це означає, що ти, скоріш всього, не вмієш менеджити команду від ouais. компанії з 80 чоловік. Дуже хороший приклад це компанія SoftServe. Коли компанія досягла досить великих 80 тисячі чи 3 тисячі, ви бачите, що сталася зміна в керівництві. Тому що ээ, керівники зрозуміли, що вони не зможуть далі з цією махіною нормально э, керувати. І якщо ви подивитеся знову ж таки на, на, на локальний ринок, на менші на компанії, ви зможете побачити, що дуже багато компаній виросли достат чоловіка, а потім знову зменшилися до якоїсь певної нижньої межі, до якої вони можуть а, от, свій досвід а, використовувати. А, це як з лотереєю. Людина не вміє витрачати свої кошти, вона не знає, як можна витрачати багато, тому що вона з випадкожих в якихось певних і коли тобі дають, там, Умовно в мільйон доларів, людина, скоріше всього, не найкращим чином цими, цими душами розпорядиться. Так само і зросли. Це повинно бути дійсно поранічно, і ті люди, які керуються всі, повинні рости разом зі своєю командою і разом з потребами цього бізнесу. Я дарував колігу на Харкові на форумі Аутсорсінг, я накладував і розказував, для мене це є. Прямо такие как бы, отсечки, да? то есть это 5-10 человек, 20 человек, 50 и дальше. Да? И вот на этих моментах действительно происходят вот эти сломы изменения именно управленческого сознания, да? потому что там совершенно другие принципы, совершенно другое принципы управления, совершенно другие принципы взаимодействия как с непосредственными подчиненными, так и с, ну, скажем, с линейными менеджерами, да? те, которые непосредственно работают. А, э, как бы высшему руководству приходится каждый раз завязывать новую, ну, тобто виступить, тобто вирости з 5 чоловік до 10, це а, складніше, ніж вирости з 100 до 200. Ну, ну, Но, 100, не знаю, <гум>, приблизно так. Приблизно, тобто, <гум> тобто, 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 тобто 5-10 це в два рази, і 100-200 це теж два рази. І це по суті, але це 5 чоловік, а це 100 чоловік. І відповідно це зовсім інші механізми. Олександр назвав одну проблему росту компанії. Тобто це проблема росту керівництва, в тому числі мені здається, здає, що це в тому, як то це ключовий момент, які ще якими ще проблемами не стикалися? Нужно очень чітко вистроїть систему продаж, і його наче вистраювати, коли ще у вас пару чоловік. скажем так, получилось, что мне удалось это делать, когда у нас было, допустим, три человека в сентябре еще 2013 года в офисе. Да, у меня была система выстроена так, что очень много фрилансеров, да, с которыми уже были определенные стабильные отношения. Ну, и, да, я начала строить офис. Да, и я сосредоточилась не на девелопменте, с которым, в принципе, так все было нормально, а на проектной составляющей, а также на продаже, на даже еще более важнее. Сейчас, вот, допустим, поскольку у меня а, все сливки уезжают в Сан-Франциско, а, остается пайплайн, который там, по моим расчетам, где-то на 60-70 человек, на да, которых у меня нет. Вот, поэтому, если интересно партнерство, то я буду заинтересована с вами поговорить. Это минутка пиара. Чего я хотела сказать о системе. Многие люди, с которыми я э, разговариваю сейчас на конференции, э, говорят, вот у нас все нормально с ресурсами, как найти э, продажи, давайте сотрудничать и так далее. То есть вы должны четко понимать в каждый момент времени, откуда вы будете э, скажем, брать заказы. Я, вот, у меня что на аутсорсинг people, что тут был доклад по продажам, что вы должны э, знать ваши сильные стороны, то есть какие каналы для вас сейчас вообще доступны, и сюда открывать новые. То есть это этим вашей компании должен либо заниматься владелец, либо же э, отдельный человек, но вот, скажем, по моему мнению, подход, ну, вот у нас сейчас есть заказы, в принципе, работаем, пока так, то он не подходит, потому что вы, во-первых, боитесь потерять этого клиента, или клиентов, которых вы сейчас как бы, обслуживаете и в такой момент. Может быть, что они, либо он, уйдет от вас, и вы останетесь практически у разбитого корыта. Поэтому я вам советую понять, каким образом вы выстроите эту систему продаж прямо сейчас, независимо от размера компании. Вот. Как, как я уже сказала, на вашей сильной стороне, если вы чувствуете уверенность в биржах, тогда вам нужно строить, допустим, систему, отталкиваясь от того, что вы какой-то мелкий заказ получите там, вы строите долгосрочное отношение с э, заказчиком потом. Если, допустим, у вас есть выход на какие-то, ну, скажем, зарубежные конференции, и вы хорошо, э, у вас хорошо подвешен язык, э, вы можете зацепить человека с полуслова, да, действовать так. То есть это должно быть несколько э, каналов определенно, но вы должны понимать ключевые показатели по этим каналам. То есть это конверсия для стоимость клиента, вот э, зафиксировать некоторые метрики и всегда их отслеживать, чтобы система называла систему, вы должны понимать, что, допустим, у нас есть сайт, да, который низкоконверсионный. Что нужно сделать для того, чтобы э, повысить конверсию, допустим, Надо тогда сайт переделать в посадочную страницу, точнее, посадочная страница для э, ряда типовых услуг. Вот какие-то такие э, меры являются ну, стратегией э, этой компании и то, что я советую тем людям, которые ко мне вот сейчас обращаются. А, это дело в том, что я пришла войти как технарь и, конечно же, определенное время я думала как технарь. То есть я думала, что если мы сделали какой-то хороший продукт или отличный а то сразу же ломанутся клиенты, но это вообще было не так. Поэтому для себя я сейчас полностью поменяла свое мышление. То есть хорошо, что у меня есть технический бэкграунд, который позволяет заказчика зацепить с полуслова, да? но сейчас я больше нацелена на продажу, на выстроение системы для себя, ну и, наверное, для тех ребят, с которыми мы будем строить еще дальнейшее. Возвращаясь к вопросу о проблемах роста, я что Наш опыт показывает, что продажи и а, технологическое обеспечение, да, технические, технические умения, они, к сожалению, развиваются не одновременно. Да? И чаще всего а, происходит такая штука а, – много ну, продаж, не успеваем. Да? А продавали, а продавали, не успеваем, догоняем, а, прокачиваем скиллы по, по технике. Да? Какое-то время проходит, накачали скиллы по технике, отстали, отстали продажники. И эта лесенка она происходит постоянно. Да? И э, это трудности, с одной стороны, с другой стороны, так, ну, вряд ли это можно преодолеть, да? то есть э, более или менее четко надо следить за тем, чтобы эти две составляющие не сильно друг от друга отставали. Они все равно будут как-то как, по-разному развиваться, но тем не менее не сильно отставали, тогда будет, э, будет все хорошо. Если же мы будем уделять внимание только продажам или только тех, техническим э, службам, то ну, вы понимаете, ничего хорошего не будет. То есть вы напродавали, значит, у вас достаточно низкий рейд. Рейт значит, ну, нет, что ну, смотрите, там есть ряд моментов. Есть, рейт. Увеличивать рейты, увеличивать количество персонала, нанимать еще персонал можно по тем же рейтингам, если почему, если продают, почему нет. То есть там наверное, вариантов много, но нельзя выпускать здесь эти две вожжи, да, нельзя ни вправо, ни влево. Это цикличные, да. Да, да более они чаще. Продажи рынок. подгоняют количественный рост, как без рост по рейдам, да, потом, соответственно, когда, совпал, когда продажи, естественно, людей больше, то продажи начинают ну, где-то поседать, то есть люди освобождаются, нужно чем-то занять, ну и так а еще после питания? Да, там. у меня есть можно вопрос задать. Были ли какие-то скачковые моменты развития да, в развитии? Да, мне больше даже не количество людей в компании интересует, а вот оборот более интересный показатель. Деньга. А, и что повлияло, если эти какие-то скачки, что тянуло вперед. Что? Гармоничное развитие, я полностью согласен, это важно. А, но интересно, вот, что помогает речи двигаться. Заказчик? То есть, какой-то большой заказчик как приходит, приходит? Сайт, естественно. Естественно, приходит большой заказчик, ты делаешь усилия, либо добираешь людей, либо э, те, те люди, которые есть в наличии, не обучаются каким-то вещам, и, естественно, дает импульс дальше. То есть, ну, в основном так. Э, еще два слова, если можно. То есть второй момент — это введение среднего менеджерского слоя. То есть в какой-то момент мы приняли это решение, когда я этот слой менеджера, это довольно тоже свой результат. то есть стало легче. А в каком количестве вы ввели террористов? Я, честно говоря, не вспомню, где-то от 20 до 30 человек, Да, появились уже в линии менеджеров. Чем пытались заработать? В ваших компаниях какой горизонт планирования по селзам и по технической что? Техническая часть по людям и по селзам. Какой горизонт планирования у каждого? Ну давайте вопрос немножко неоднозначный, может быть я не попаду просто, может я неправильно понял. Смотрите, то есть по продажам у нас продажи могут идти по да, то есть это, ну, есть это э, делать, Ну, наверное, да. Ну, я имею в виду, что, есть, вот, текущий pipeline, да, то есть понятно, то есть, цикл может быть и полугодичный, но вот, текущий pipeline, а, как вы их планируете, там, на три месяца, на полгода, на год, по сравнению с количеством людей, которые вам нужно для того, чтобы обеспечить все эти продажи? У нас очень короткий, у нас месяц не Ну, я думаю, что нужно планировать на среднюю Скільки от середній проєкт, те, що ви робите, якщо ми робимо мобільні застосунки, це, наприклад, може бути 2-3 місяці. От На 2-3 місяці потрібно і думати. Ви плануєте вторажний проєкт? Якщо особисто ми, то ми ні. Mm -hmm. mm -hmm. Я, я поясню дуже просто. У нас є ну, тобто невелика компанія, тому всі зрозуміють, потрібно знайти перший пул цих проєктів. А, перша задача була якраз таки знайти цих проєктів. Якщо ну, про mm -hmm. питання, як ви знайшли, я відповім. Після того, як цей клуб проєктів і він з'явився, ми зрозуміємо, що в нас є певний флоу, флоу який дозволяє нам вжити певних ціклі місяців. Я е, планую настільки вперед, скільки грошей в мене на рахунку, я можу на ці гроші прожити. Okay. Тобто, якщо в мене там, ну, умовно там 100 тисяч доларів, я рахую, скільки приблизно коштує один розробник. І скільки я можу будувати розробників, який період, наприклад, півроку. Отже, я розумію, що півроку я відносно, в мене все спокійно. Я займаюся перших три місяці доробкою нових ну, закінченням цих проєктів, і через три місяці починаю більш активніше шукати нові проєкти. Відповідно, кількість, ну, цей час потім знову збільшується, і чим як більше компанія розвивається, тим, цей час більше, ну, тим більше можна прожити на ті гроші, які ми вже заробили. І відповідно, через певний період, коли ми розуміємо, що на рік ми там забезпечені на ну, наступний, тоді вже починається переосмислення стратегії розвитку. Тоді вже ми починаємо робити свої продукти, бігати по біржам, зустрічатися з якимись непрофільними кастемерами, щось експериментувати, подати гроші в якісь дослідження. Але тільки цього всього немає, і ми знову в проектах, ми це все звертаємо до кращих часів. Це відбувається більше на самом деле, это, тут когда, говорили, вже очі зависить іменно от... чисто мобайл, поэтому у нас горизонт э, планирования ну, сложно мы не оперируем прямо по вот, горизонт да, планирования. Тем не менее, э, как бы средний проект 2-3 месяца, и, соответственно, продажи идут очень интенсивно. То есть вот у меня много коллег, которые есть в компании веб плюс мобайл, они не понимают, как можно компанию без веба. Просто ну, непонятно, не потому что веб — это стабильность, Мобайл, ну, клиенту иногда и мобильное решение, но чаще всего мобайл разработчики, они вот там плавают, сегодня есть заказ, завтра нет, послезавтра два заказа и нет разработчиков, вот так вот. Э -э ну, работаем. То есть на самом деле нет такой четкой прямо... Как бы картина, что вот сегодня мы только занимаемся стратегией, там идем, там ищем новые источники, а завтра мы э, все там э, кинулись обслуживать кого-то клиентов, которые зашли, э, никого нет и так далее. Все, все занимаются. Это все э, циклически происходит. Что, Штука в чем, а если я продолжу ответ на вопрос, что как бы, чего вам вряд ли поможет, правда? То есть я могу сейчас рассказать, как хорошо планировать да, и то так то далее и том тому подобное, я надавал, я то, дам, конкретно, как у вас компания я да, дам конкретный совет. Вот продавайте сегодня, когда придете после этой конференции, продавайте завтра, когда придете, а, точнее проснетесь. То есть никогда не останавливайте этот процесс продаж. Ищите своего идеального, а, скажем, покупашку по самому высокому возможному рейку. Вот. То есть, я тоже не не оперирую таким словом как горизонт планирования. Есть салзы, с которыми я сейчас работаю, сама продаю, планирую работать. Заказы заказы, скажем, есть в определенном объеме. Сколько у меня будет салзов через месяц, я не знаю, потому что это, скажем, больше теория, чем практика. Вот и все. Коллеги, вопрос по поводу а, вашего мнения по поводу стратегии поиска заказчиков в зависимости от, от, от технологии, в а, которой мы имеем экспертизу как компания. Ну, допустим, а, в случае, если имеется экспертиза по относительно тяжелым а, технологиям, то есть это Java, это Oracle, это C++, это KML, относительно JavaScript, если есть ли специфика поиска клиентов? Я ну, понимаю, что она есть какова? То есть ваши советы в этой области для компании, которая не работает, которая работала в рынке, сейчас хочет выходить на внешние рынки, на, на аутсорсы, но имеет вот такие технологии. Это мой любимый вопрос. <сёк> <сёк> мой совет такой. Забудьте о технологии. Заберите вообще на то, что вы там знаете Java. Лично, что вы знаете Java? Но клиентам, финального клиента обычно мало волнует, что вы знаете джаба. Ему нужно финальное решение. Поэтому составляйте ваши кейсы, что, допустим, не знаю, у клиента была нужда в crm системе которая бы обладала откликом, допустим, одна сотая секунды. Ну, это сейчас я фантазирую. То есть продавать продукт тоже можно. Да, в принципе, продавать какое-то готовое решение а потом дорогую кастомизацию, это вариант. Я бы не, не советовала отталкиваться от технологий, от количества персонала и так далее. Это, это, это не то, что э, позволит вам стать успешным, э, скажем, за рубежом. Я так понимаю, что вы на украинском рынке работаете. Да. Вот. Вам нужны э, те проекты, которые можно, из которых можно слепить вменяемо демо, перевести на английский язык, э, сделать маркетинг-материал по ним сделать демо-доступы для того, чтобы ваши потенциальные СОЗ ну, или, или кастомеры могли это пощупать и как бы, примерить на, на, на свой бизнес. Вот. Ну, тут есть один момент, то есть сейчас вы на внутреннем рынке решаете какие-то локальные проблемы, да, более внутренних клиентов. Подуем продукт, да. Да, да. Вот это. То вам нужно понять, будет ли этот продукт востребован на э, рынке зарплат, насколько там с людям он актуален? С одной стороны, да, с другой стороны, если нет, то э, эффективно ли э, в той экспертизе, которая у нас сейчас есть, это, я говорю, относительно тяжелый э, пробовать себя э, на аутсорсе? Ну, mm -hmm. я думаю, что однозначно так. Я прошу про то и про то вакуумание, в аутсорс. Да. Можете уточнить, что за продукт поделать? Это система ориентирована на отраслевые решения, это фитнес, это UB системы, это CRM системы, это парки, это ну, решения. Момент номер один. Якщо у вас тяжкі технології, ну, тут нет, Java, тобто щось таке, те, що в принципі всі роблять, тоді немає сенсу акцентувати увагу на технологіях. Повністю погоджусь, тому що ймовірність ну, того, що кастер вибере саме вас, вона ну, просто дуже маленька. В нашому випадку, простіше, ми якраз йдемо по цьому шляху, ми пишемо Windows Phone. Ми там одна з двох компаній в Україні, яка пише професійно windows Phone за стосунки. Тому ми кричимо на кожному кроці, що ми робимо Windows, а тому всі інші. Цього не роблять. так. Приблизно як зараз. Так. Тому а, якщо у вас дуже вузька спеціалізація, то ви повинні на ній робити. Причому це може бути як викональна область, так і технологія. Ну, наприклад, я знаю ще одного кадра в Києві, він а, пише на ірланд. Ерланк. У них найвелика компанія в Україні, а Ерланд-Розробників три чоловіки. Ну, тобто, але, вони, але вони з проектами, тому що ну, якщо є Erlang, є три людини, як би ви не крутили, ви все одно вийдете на них. І тому про це треба говорити. Інший момент, з приводу продукту і аутсорсу, ми зробили одну дуже велику помилку, у нас є свої продукти. Для того, що ми пишемо аутсорс, у нас є свої продукти і ми їх теж намагаємося як стартапи, як продуктова компанії, теж їх продавати. І ось приходить до нас кастомер і каже, е, нам потрібен проєкт аутсорсинг. І він на 90% співпадає з нашим е, продуктом, який ми продаємо майже як коробочне рішення. Ми говоримо, ви знаєте, а ви, дійсно ви прийшли за адресою. І дійсно вони прийшли за адресою. І я почав робити акцент на нашому продукті. Що а, потрібно його використовувати, і це вам буде дешевше і так далі. Вони цього не зрозуміли. Вони прийшли за послугою, а я їм імпортаю якийсь продукт, навіть якщо він на 90% їм підходить. В результаті, як потрібно діяти в таких випадках, ви, ви продаєте послугу, а як ви вже робите з використанням свого продукту, чужого продукту, в принципі, це вже не важливо. І якщо це все підсумувати, Дійсно треба виділяти Java, це дуже, дуже багато. Тобто, це може бути телеком, це може бути банківські системи, це може бути erp система це може бути CRM. Відповідно, коли мені говорять, у нас є java розробники це мені ні про що не говорить. А коли мені кажуть, що в мене є java розробник який вміють писати аплієти для банківського сектору, це для мене багато чого говорить, і вам потрібно просто зробити ось ці ну, напрямки в домені, області, яких ви сильні, які ви можете продати як послуг. А чаба вона вже потім підтягнеться. Дякую. Uh, наразі дуже дякую. У нас вийшов час. Ми хто хоче продовжити uh, розмову, можемо продовжити її за обід або за перебири, після а після запрошую на секцію, яка буде присвячена продажа і допуск до продаж. Окончамо.